Всем доброго дня, дорогие подписочники и те, кто набрел на нас случайно. В эфире Ветер Чурчхет, та самая программа, которая играет на струнах вашей души. Министр финансов США Скотт Бессент заявил, что не понимает, почему в мире растут цены на нефть. Не находит, так сказать, причин, почему проливы заблокированы. Вот что с ними делать? Может, ему по-французски как-то объяснить? Как с тобой беседовать еще? По-собачьи? По-французски? Может, по-французски? По-французски ты будешь понимать? Да? Понимаешь по-французски? Сильвупле, срать нельзя на коврик, а? Трамп вообще говорит, что задушит Иран экономически, если сам не удавится при этом. Но мы же видим, как союзники США им помогают. Ай, на самом деле, кто первый изобретет альтернативный источник энергии, тот и будет в шоколаде. Я собрал водородный реактор. Тут находится электролизер. Они из воды делают кислород и водород. Кислород и водород поступают по трубочке в воду. Это пузырики, это газ. Газ необычно гремучий. Сейчас я попробую его поджечь. Ой. Этим газом запитывают ракеты. И можно... Ракеты им запитывают, короче, и всякую другую херню. Ай, моя рука! Всем уже понятно, что экологический европейский ветряк и кизяк не функционирует. Мы сейчас работаем над силами гравитации. Оставьте гравитацию в покое, это омерзительно, креста на вас нет. Lord, I wish I knew. Не забывайте подписываться на наш плейлист, ставить пальцы вверх и писать в комментариях всякую халабалу. Без нашей аналитики бытовой потребитель новостей подавлен и фраппирован. Еще один топовый американский рэпер Lil Pump заявил о своем концерте в Москве. Ишь, какой шаромыга! Что им тут всем медом намазано, что ли? Надо бы их тексты проверить. Про что они там поют? Ты всегда в очках, потому что в детстве порвали очко. Ты всегда в черных очках, как будто ты слепой. И неплохо было бы вести обязательный патриотический блок в выступлении. Господа офицеры, Песков заявил, что ни с каким Канье-Вестом Верховный встречаться не будет, потому что сами понимаете почему. Сейчас вся эта чумка у нашего шоу-бизнеса большой кусок отъест. Ждем консолидации попсовиков и рокеров. Отражается. И сегодня это случилось. Не говоря о том, что классическая культура при таком ударе может перейти в разряд домашних посиделок. О, это что у нас за балерун такой, а? Что за трико? Ой, ну посмотрите, немножко эти. Так, вот, молодец. Неожиданно предвыборная кампания стартовала во всех регионах. КПРФ в качестве агитаторов выбрала самое дно интернета и активизировала всех тикток-шизов. Коммунисты России предложили просрочку из магазинов не выбрасывать, а отдавать покупателям бесплатно! Сомнений нету у меня за то, что с КПРФом придет и нам успех. Сейчас вам, дорогие друзья, будут рассказывать про то, как после этих выборов мы все заживем. Мол, все пирожки будут с мясом, и хамон будем жрать каждый день. Сегодня первый раз в жизни буду пробовать хамон. Говорят, очень вкусно. А благосостояние россиян резко вырастет, и в каждой семье будет по 2 тачки. В общем, стандартный привыборный мед в уши. Но голосовать все равно стоит. Ой, Ильшат! Ой, какой молодец! Ой, какой хозяйственный! Сам обшил, сам поклеил, какой хозяйственный, как красиво! Робот впервые побил рекорд по бегу Усейн Болта.
Некоторые финансовые аналитики утверждают, что производство человекоподобных роботов в следующие 5 лет возрастет на 300%. Ну а мы все знаем, на что пойдет капиталист при 300% выгоде. А таки на что? А на все. Today I am excited to introduce the Terminator Pro Max, powered by Apple Intelligence. It sees, it learns, and it helps develop any new skill for everybody. Kill everybody. No! Как бы эта силиконовая хозяюшка в один прекрасный момент не загнала тебя в угол и не начала насиловать первым попавшимся предметом. Ничего, человечество в подобных условиях уже выживало. Правда, выжили не все. This is the end. Владимир Путин подписал указ, что дети мигрантов после достижения 18 лет обязаны получить трудовое ВНЖ или выехать из страны. Видимо, потому что идет большая нагрузка на социальные службы, образование и медицину. Ты чё умудрился его? Челюсть? Ты за что это сделал? Спор, что ли, был? Ё-моё. Свет, лампочку дайте. Вот придурок ты, а. Это лампочка, да? Держи. Придурок он. Компания ВК подала суд на Apple за то, что те убрали ее приложение из App Store. Вслед за этим корпорация добра заявила, что им тоже монопенисово на все российские приложения. И они тоже вскоре ограничат установку из левых магазинов. Вот тебе и Google. Так что если в срочном времени не появятся носимые рации из тех столиц с именами Байкал, Енисей и Советская Карелия, то мы можем скоро свалиться в аналоговую эру. Ну и о погоде. Все ближе и ближе дата 1 сентября, что заставляет большинство россиян Тихо плакать. Тихо плакать. Некоторые дети сами готовятся к школе и обновляют свой имидж. Вы когда-нибудь мечтали стать лучшей версией себя? Моложе, красивее, идеальнее. Помните, никакая непогода не должна помешать вам сиять. Моя красавица-клиентка идет ко мне на маникюр. Ничего не остановит женщину, если ей нужен новый маникюр. Ну а пока примите это как данность, лето продлить невозможно. Я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мной мчалось, со мною вслед. Но у нас небольшая инструкция о том, как нужно варить борщ. Как она мне купила? Она говорит, давай я тебе борщ сварю. Ты же один живешь. Когда я ел последний раз борщ 100 лет назад, она говорит, давай приду сварю. Я купил ингредиенты, она пришла, сварила. Пойдем на каток. Мы пошли на каток, короче, она возле катка жила, я ее проводил до дома. Я говорю, пойдешь? Она говорит, нет, я дома. Я прихожу голодный домой. Представляешь, у меня борщ, он постоял, 3 часа прошло, он наварился, он же всегда нужно его не сразу есть, когда он чуть-чуть постоит, наварится. Я вот так ложку беру, вот так вот, ем, глаза поднимаю, вот так вот, бордовые шторы, ЗАГС. Она уже в платье вот так стоит. Я опять далеко, но на горизонте горят огни. Соедини твое окно, мне бы только дойти к тебе. Через километры пустых городов, возвращаясь домой, я вернусь к тебе. Мимо светофоров, развязок мостов, меня только дождись, я спешу к тебе, чтобы вновь услышать звук тех самых слов, и в ответ сказать те слова тебе. И на перекрестке из 1000 дорог всегда выберу ту, что ведет к тебе.